Ничего себе. Мы отошли минут на 10. Там время идет по-другому. Уже прошли десятилетия. У них уже индустриальная революция. О, мы пропустили Ренессанс. Да, облом. Вдруг мы для них боги? Что за дураки на нас весь день пялятся? Не знаю, но я устал смотреть на брокколи в ее зубах. Нет, сомневаюсь. Что это? А, кажется, это самолеты. Да, они догнали наше время. О, господи, смотри, у них тоже есть Starbucks. Обалдеть. Да уж, они повсюду. Ха. Что там происходит? Черт! Роб, Черт! давай. Кажется, Осторожно. я ослеп. Ты в порядке? У них там война идет. Успокойся, успокойся. В нашем холодильнике взрываются ядерные ракеты, а ты говоришь успокойся.